вот сегодня у нас была защита малой картины. Это 4-й курс. Обычно после 4-го курса иностранным студентам дают диплом бакалавра. Нам ничего не дают. Мы просто показываем те картины, которые мы сделали хорошо. Я думаю, сегодня у нас было 5 замечательных девочек. Я не хочу сказать, девочки это потому, что они для меня девочки. 5 замечательных художников, которые показали отличные произведения. По-настоящему это были серьезные вещи, отвечающие и на злобу дня, как у Кристины, которая написала «Нью-Йорк» таким, как он представляется сейчас, и у Вероники, которой показался дом, как он должен быть для нас, и у Саши, которая показала, как можно подняться на гору и не свалиться с нее. Иры, которая показала, как прекрасно путешествовать, когда открыты границы, чтобы нам не закрыли эти границы. Так, Настя, ты где там стоишь? И Настя, которая показала, как можно замечательно жить в России и путешествовать по России, и даже найти вдохновление на Чукотке. На Камчатке. На Камчатке. Я уже говорила, что у меня полное ощущение, что у нас институт был более такой прогрессивный. Ну, во-первых, мне посчастливилось, я попала к Жилинскому, который такие проповедовал идеи возрождения. Наш руководитель Алексей Михайлович Грицай, как сейчас помню, он заказал для нас большие фотографии, что, в общем-то, было редкостью для того времени, что сейчас я привожу репродукции. Большие фотографии, крупные Боттичелли и Ванейко, которые у меня сохранились, в общем-то, до сих пор. И как образец вообще вот там высокого искусства. И вот повезло, у нас мастерская была совершенно уникальна. Она, в общем-то, была не похожа на все остальные мастерские. Вот. В институте практически не сохранилось работ, которые брали в фонд, потому что мы были яркие такие, мастерская была яркая, но, отличаясь от всего института, мы как-то выпадали из этого самого контекста. Поэтому наших работ нет практически в фондах, дипломы, по-моему, не выставляются до сих пор. То есть мы как бы до сих пор слегка такие, как бы чуть-чуть полузапрещенные, что ли. Вот. Ну, как бы постановки, я помню, что у нас были большие постановки. Ну, конечно, вот
В смысле, большие по размеру. Ну, может быть, не такие большие, потому что здесь еще мастерская очень, так сказать, способствует тому, чтобы сделать большую работу, попробовать себя в большой работе. А так у нас были тоже такие вполне фундаментальные работы. Ну и я думаю, что нам тоже как-то в какой-то степени, ну не то, что разрешали делать, что мы хотим. Вот сейчас вы слышали, как Дмитрий Дмитриевич Жилинский, как он требовательно относится к этим всем пяточкам, коленочкам и всем прочим. Но, тем не менее, мы были, мне кажется, такие вполне более-менее свободные. Когда я вспоминаю наши какие-то вещи, которые мы писали, да, по отношению к другим мастерским. А девочки хорошие, ну вот Юлия Малинина, выпускница моей мастерской, стала вот преподавателем Суриковского института. Вот сейчас идет молодежная выставка на Крымском, там меня порадовали работы Романа Кузьмина, кто тоже кончал эту мастерскую, работает преподавателем в лицее. Дима Жильцов, у него очень красивые работы были вот на этой самой выставке. Саша Сорокин. То есть я могу назвать несколько имен, которые как бы вот вполне состоялись как художники, как творческие личности. Идея с Камчаткой, но она как-то сама собой возникла, то есть я съездила туда и решила сделать про это, потому что у меня много вот впечатлений осталось после этого. Мы там были у подножия вулканов, у Авачинского вулкана, и были на экскурсиях по Тихому океану, но мне это все так, море было впечатлений, но главным образом впечатление, вот, которое мне осталось так внутри, это история женщины Александры. Вот ее рассказ, он мне врезался в голову, и вот все, что вот не считать фотографий, которые у меня остались после этой поездки, осталась вот эта история, которую я уже, как я себе это представила, я это так и нарисовала. Я хотела просто рассказать, как вообще начался этот проект для меня, моя серия «Дом». Она немножечко, мне казалось, что она не подходит для институтской программы, но она мне была очень дорога, но мне казалось, что институт ее не примет и не поймет. И я показывала Татьяне Григорьевне эти работы просто как творческие. И я, на самом деле, очень боялась и волновалась, потому что... но я очень боюсь услышать критику, на самом деле. Начну, наверное, с самого начала, как только я пришла в эту мастерскую, и что меня вообще сподвигло на это. Когда я училась на 2-м курсе, я все время мечтала прийти в мастерскую Татьяны Григорьевны. Я смотрела очень много дипломных работ, и больших дипломов, и таких же, как, вот, например, сегодня у нас была защита малых дипломов. Мне очень всегда нравились защиты, потому что они всегда были необычные, они очень отличались. И я хотела сказать о том, что всегда у Татьяны Григорьевны были выпускники очень необычные, такие, как она сама. И когда я пришла в ее мастерскую, я почувствовала этот вообще невообразимый просто кураж, какую-то нереальную мощь, силу всего того, что она может дать и вдохновить на вещи, которые, может быть, до этого я бы никогда не рискнула бы сделать. Или, возможно, даже не думала бы об этом. Я выбрала время специально для того, чтобы пойти, например, в Третьяковскую галерею, пройти весь 20 век, посмотреть Машкова, Кончаловского, Лентулова, Дейнеку. Для меня они все время по-разному воспринимаются и раскрываются. И
в каждый период своей жизни это, ну, совершенно по-разному воспринимается. То есть это как контрасты такие. Сначала, например, я там, не знаю, не любила импрессионистов. Потом у меня был период, что я их обожала. Вот. Сейчас я просто без ума, допустим, от Дейнеки. Мне очень нравится. И ну, я прошла все залы. И конечная точка была для меня работа Татьяны Григорьевны, ее большая картина «Казнь народовольцев». Я остановилась и долго сидела, смотрела, изучала, потому что до этого я читала много статей, интервью ее самой и вообще, как она сама рассказывала. И вообще это в душе у меня как-то все так, как снежный ком накапливалось. И мне нужно было, просто необходимо было, не знаю, пойти туда, как-то прикоснуться хотя бы совсем чуть-чуть к этому. И привяжите их сзади и сдвиньте. Как у нас раньше? Не, ну хорошие вещи предлагают. Я приобрету, я спрашиваю, можно это принцесса? Да, говорит, я могу. Ну, это нормально. Не оставляет много. Видел, был Дмитрий Петрович, можно? Да, пожалуйста. Но сейчас будет мастерская. Дмитрий Петрович, можно? Да, пожалуйста. Но сейчас будет мастерская. Значит, Дашевская Анастасия Максимовна. Называется «Работа жить в Камчатке». Ну, я сейчас кратко характеризую Настю, потом передам ей слово. Я вам хочу сказать, что Настя у нас совершенно удивительный художник. Мало того, что она сделала вначале, когда пришла в нашу мастерскую, «Згасю», потом в этом году сделала потрясающую фреску Пьетро Франческо. Вообще у нее такое тяготение к монументальной форме, при том, что она остается замечательным станковым живописцем. Вот эта работа, на мой взгляд, очень красивая, очень интересная, с богатой историей. Я вообще всегда считаю, что лучше всего говорит работа, потому что я могу об этой работе, как она становилась, и какой замечательный картон, говорить очень много. Но я предпочитаю, чтобы работа говорила сама за себя. Я согласна с критикой практически в адрес каждого из вас. Это не значит, что вам нужно переделать работу, у вас есть своя авторская позиция. В частности, разговор именно о том, что ты писала акрилом. А сама техника, и как это сделано, вот с нашей, с Татьяной Григорьевной стороны, где мы сидим, было очевидно видно, что это было похоже на темпель, на гуашь, но никак на решение массовной вообще поверхности. Если ты берешь большой такой формат, то чисто технически нужно делать очень красиво. Должна быть красивая вещь. Несмотря ни на какую политику, ни на какую историю. Это искусство, это картина. Она в первую очередь должна цеплять визуально. Это не литература, которая описывает текст, да? Это визуальная картинка, она должна быть красивой. То в этом случае возникали вопросы. Это и хорошо, и плохо. Но в целом твоя работа выглядела очень шикарно, очень интересное решение композиционное. И вот этот образ, я сначала с тобой говорила по поводу дамы, которая безлико, на мой взгляд, показалась, то когда вот я посмотрела уже безотносительно на сцене, скажем, да, то это выглядело очень убедительно. В общем, я тебя поздравляю, хорошая работа, но к критике обязательно серьезно нужно относиться. На будущее. Спасибо.
Это 4-й курс. Обычно после 4-го курса иностранным студентам дают диплом бакалавра. Нам ничего не дают. Мы просто показываем те картины, которые мы сделали хорошо.